надо снять просто. Красиво. Очень красиво. Озеро тут такое. Мы не знаем, где мы сейчас едем, но там вот всякие машинки, большое солнце уже. Туда есть. Да, мы уже почти подъехали. Ну как? Мы уже скоро будем. Вот. Вся рука. Так вот сидела. Да глянь, как классно. Глянь! Крутяк. Это типа мост, это типа, который, я поняла, типа на ту сторону. Прикольно. У нас тут, как-то вот тут. У нас тут. Вот тут такая улица. И вот там вот все это вот это. Так, мы едем. Вот. Полин тут наша. Вот. Такая красотень, там какой-то дом. Сейчас я вам приближу. То, в общем, там еще какой-то домик, если вы видите. Вот он, Да. У нас тут киношка идет какая-то. По-моему, один дома, да? Вот. Вот. Так мы едем. Что у нас здесь? Такой тут себе домик красивый. Глянь, какой классный дом, глянь. Смотри, какой классный дом вот этот. Привет. Вот я, видите, вас снимаю тоже. В общем, вот мы едем. Тут уже такая штучка какая-то такая вот. Какой-то знак там. Сейчас у нас сколько времени? 18:50, почти 7 часов. Очень красиво. Хочется поставить дом. А вот сегодня купила такие наушнички розовые, но я вам дома покажу. Тут коробочка от Power. Ой, Power. Это наушника под мои кеды. Мы, короче, 3 литра выпили. Нужно набрать. Вот тополиная водичка такая. Вот. Моя уже в портфеле, так как я буду раньше выходить. И там еще. Смотрите, что мы тут переезжаем, проезжаем. Мы, в общем, ребят, мы выехали в Миловидово. Вот. Там дома всякие. Вот. Тут мы пока раньше работали, написано. Вот. Тут мой брат живет в Миловидово. Глянь, тут дом построили. Ты посмотри, тут не было дома, смотрите.